Прем. Как заведете, так я говорю. Это он. Не убрешь один? Нет. Так. Вот он, да? Это что, передать? Вот. Возьми эту книжку, Вася, чтобы Так, понять, где чё. как он от это Ну поворачивается? вот, сейчас подожди. А, во, понятно. Бери. Подожди, Вась. Бак будет мешать. Не надо эти. Убирай его. Хуй. Да он не мешает. Мешает. Нет, надо винты. Как его, блядь? Ниже Так. не опустишь, да? По центру стоит. Ну да, так-то. Теперь закручивайте с обоих сторон. Да ты его пусти, наверное, чтобы проще было. Слышал? Ага. Не Как пускай. он теперь надо что-то. Как он? Хуй знает. Я ж не знаю, блядь. Возьми книжку, что ты как этот гадаешь. На вторую, ты говоришь, надо переставить же, да? Ну да. А, ну это вот оно и есть. Да? Фиксирует, фиксирует. Да какой силы затягивать надо. Хорошенько надо притягивать. Болт не сорвешь. А то он двигатель. Ну во. А как опустить? Опускается так же, на что ты там нажал в прошлый раз. Во, Вот так что ли? да. Книжку не будешь брать с собой? Нет. Все. Во. А, ну все, ясно. Ну все, плывите. Все, пиздуйте. А ты бензин туда закачал? Да еще надо это, что к чему, блядь, я не знаю. Стартер, блядь, газ нахуй. А, вон закачка куда. Да Бензин. это как он, блядь. Тоже на кнопку нахуй нажимаешь. Это глушитель, наверное. Глушитель. Все. Разворачивается и все нахуй. Да. А там фиксируется. Подожди. Да, да. Подожди-ка. Подожди-ка. Давай сейчас опусти. Угу. Румпель, что? А нет, он такие есть. Все. Такие есть он. Да, не фиксируется. Угу. Все. Не, все, он, видишь, уперся. А это что? А это этот, да? Да. Фиксатор. А это что? Закачивает бензин. Да? Да. Вот этот стартер, блядь. А это что? Ну вот эта хуйня, про которую ты говорил. Все, до конца. Одно положение, да? И все, что ли? А это передача, да, вот это? Сюда? Да, наверное. Да. Задняя. И так, да? Хуй знает, наверное. Это, наверное, неправильно. А вот газ, да? Вот он Это газ. газ. Он должен фиксироваться, там винт должен быть. А это что? А! Ну-ка, подтяни. Не, Вать. Нет? Это фиксируется газ.
скажем, поставил его. А как он нахуй Ну фиксирует? вот так, вот, все, пиздец. Ну-ка, стоит, да? Да. А, ну да. Ну и поставим мы маленькие обороты ему, и пусть он нахуй. Поставь сразу маленькие. Он должен на стопе стоять, вот так. Ничего не затянул тут, блядь. Где? Да не потеряется, да, куда он денется. Ну да. В смысле большой? Ладно. Что, ставим этот коннектор. Ну да. Весла здесь, все. Все. А тут заглушки никакой не было на винте, пап. Вот так и было, Да, и там, я смотрел, тоже так все стоят они. да? Специально. Ну да. Ну ладно, давай, что. Сначала загрузим. Ремкомплект берем. Нахуя? Нахуй он нужен? Прям комплект. И сначала зайдем в воду. Чё? Ты закачай бензин. Так что ты с твоей стороны? Вот он. Все, щелкнулся. Ну. Да. Конечно пошел. Куда пошел? Дыхательное отверстие закрыто было. Пиздец. Нагрелась? А что, она закрыта была, что ли? Ну да, рекомендую. Так, что, он поднять надо? Кого? На бок ее ставить и закачивать. Давай. Зачем? Ну а как? На бок ставишь ее и качаешь Да ее. не обязательно. А, ну там же воздух. Ну надо тогда закрывать эту. Все, он закачан. Все. Закачано, да? Что, вперед? В смысле, уже закачался туда бензин? Да, да, там давление было, оно туда надулось. Точно? Конечно. Ну, Ну давай тогда выщемляй, наверное, это, соединяй. кого? Или не, это не надо? Так вот же ты Ладно, раз жопу поплыли. Где? Не оборвем мы нахуй. Кого мы оборвем, блядь? Ее таскают. Не по этим только, не по картам, нахуй. Или что? Ну оттуда давай. Туда. Нихуя себе. Давай. Шо? Ты будешь запрыгивать. Первый. Еще. Еще. Че? Все, кто залазит? Я, ты тут. Я залазю, ты тут. Наверное, так. Опа.
О, блядь, заебись. Поехали, бля. Все, все. Ты-то уже поехал, а я еще нет. Вон торчит это. Чё? Ну, прыгай на баллон. Вот Во, да, да. точно так. Сейчас что, надо упираться с этим, да? Да, сейчас. Снимаем? Да. Вверх ногами, блядь. Все, не надо. Ну, блядь, я же говорил. Вверх ногами нахуй плыву, зато наперед, блядь. Еще подожди, не опускай. Сел, блядь, ебаный в рот. Да ну нахуй, если закачалось, а хуй он заведет. Ну все, отпускай. Ну ты там что-то защелку убирал на себя, защелку убирал и ставил. Че? Ой, блядь. Надо было нахуй две брать этих. Сидушки, блядь. Да что ты ебаный, ты в рот. Да ты что-то неправильно делаешь. Че? Так, а что ли? Конечно, ты же что-то поднимал там, Нахуй. и она опускалась. Так не могу я ее. Пиздец. Ты ж делал там как-то, блядь. Все. О. Так а надо было там на второе положение, ты говоришь, что-то, блядь. Тудым-сюдым. Ну что, заводи, что там? Назад подлог. Ну. А где ты, за что дергать? Вон сверху, блядь. Ёб твою. Ты руль там смотри, а то, блядь, поплывем куда-нибудь нахуй. Ебашимся. Он точно закачало. Подсос можешь и выдернуть. Скорость нахуя включил. Нахуя? Скорость убери. А? Так, Мне кажется, нихуя там не закачалось воздух. ебаный в рот. Кнопку ж ёбку надо было. Что надо было? Что надо было кнопку? Подплывать к берегу. Да, это, здесь сюда же надо это. Он аж сюда ставится этот, блядь, фиксатор и к руке. Да? Да. Засекла? О, видишь, вот он. Засекла? Время. О, пахнет этим выхлопом этим мотоциклетным, блядь. Ну, хорошо завелся. Ну, не сказать, что прям. Со второго раза. Ну. Наталья, я за ширинку нацепляю.
подождать 5 минут, чтобы он прогрелся. Весь ходуном ходит, блядь. А, и бак вот этот возишь с собой, да, получается? Вообще сказал, что берешь его полностью, его этот литр наливаешь вакуум и полностью. А, ну там же вакуум образуется, и он закачивает, да? Да, получается? Ну а что ты хочешь, а как он, блядь, делает? Давай подальше нахуй пойдем. Нормально все. Да нахуй не рисуй. Надо, блядь, её взять. Да на баллон сядь. Сядь на баллон. Я на этой стороне сижу. Ты на этой. Сядь. Хуя не будет. Что такие баллоны, блядь? Ну, нихуя не надо делать. Они сами делаются, блядь. Весла. Они просто опускаешь, и они нахуй сами гребут. Запишу вроде потом. История. Я же записываю. Чао! Кого чао, блядь? Сейчас будете чао, нахуй. Ну, не скажешь, что мы сильно орем, да? Да ну, не, ну сейчас, если газанешь, то он может, наверное. Все, хорош, наверное, да, тут? Сядем. Этого жилета сядем. Вот он на мель вот. Да. Мы туда не пойдем. Да мы вот тут. Вон, тут, вон где поэтому бежит. Тут можно. Может, это затягивается там на улице. Сколько максимальная нагрузка? 650 килограмм. Да. Вдвоем. Сколько у нас? 200 с тобой. Еще нихуя. Да хуище. Можно захуярить еще. Нихуя 600 килограмм можно еще барахла всякого заебашить. Ебануть куда-нибудь в Томскую. В Томск, блядь. Да, коллеги такие делают. Ну и как тут определить, сколько топлива, ебаный? А вон какой-то флажок там нахуй. Вот это нет? А я защелкнул эту хуйню. Ага. Там защелкались.
Да, заебай, заебись, лодка. Ну, это геморрой, конечно, но летом, осенью вообще милое дело. Щуку хуярить осенью, блядь. Надо было жилеты эти камуфлированные брать. Они дороже на 1000. Пиздец, блядь, эти оранжевые за 100 километров. Вон утки, блядь. Сука. Хуя, гнездилась тут, да? Ну чё, сколько там? У меня часы есть, можно было засечь. Есть сейчас? Да? Ты ебал. А чё ты? Да, лодка заебательская. Базара нет. Ну и что ли? Ну, следи теперь за них, протирай там, суши. Сюда хуярят, блядь. Блядь, а. Да вот они. Ну. Пускай поработает. 12. Пойдем, да? 12? Ну, 12 поплывем. Без 10, наверное, уже. Без 10, пап, можно будет. 20 минут. Теплая вода. 11. А, 9,9. Сколько ты говоришь, 15 лошадей, да? Да лошадей ебануло, километров 30-40, 30 будет. Ну, вот так вот эту лодку он на глиссер поднимет, мне кажется. Запросто. Двоих нас поднимет. Нет, не делать. На полгаза. Да? Надо было уже давно нахуй лодку купить, блядь, двигателем, блядь. Мозги не ебать. Вот они! Ёпта! Сука! Куда-то им надо, блядь. Давай туда, отвезти. Че, нас тащило, наверное, да? Да, ветер. Сейчас. Да, Да, да. и как он? Ну, знаешь, что говорит? Говорит, когда перед тем, как это, выдерни его нахуй, чью эту, чтобы он выработал топливо, а то, говорит, там масло остается, проблемы. М. Там разберешь, нахуй, выдергиваешь. Он вырабатывает остальное. Да, на Томи точно надо в жилетах однозначно плавать. Блять, сделано тоже ебать нахуй. Ну дальше нельзя сделать, сука. Поплыли. Задняя. Ну. Быстро плевет.
Сбылась мечта идиота. С детства мечтал до 60 лет. До 60 лет дожил. Круг надо было дать подальше, там глубоко. Да, давай вот. Ну, пока не делать нет. Нормально, глубоко. Тут же он вытекает. Нахуй. Намывается. Я к ширинке. К ширинке. Блять, на холостых наоборот. А если дать? Да. Да ты его... Да вот, за эту цепи дергай, все, давай. Зачем? Зачем, блядь?